Качает ветер ветку клена, мелодии знакомой в такт. Мой мир любовью просветленный, храню ее, как артефакт. В ее потоке неизменном легко идти, прощать, творить, быть тихим отзвуком вселенной, в гармонии с собою жить. Вот ветер облака развеял, дав землю солнышку согреть. Неспешен шаг мой по аллее, и сердце просится вновь